Анисимова Екатерина и Александр. Авторская песня «Я не боюсь». Решили к вам приехать всей семьей, потому что мы неразлучны. Вам случалось когда-нибудь чувствовать сердечко ребенка, когда прижимаешь его к себе, и как его сердце откликается на голос отца, матери? Точно так же может и наше сердце откликаться на зов Творца, который нас создал. Об этом будет песня.